Житель поселка Чапаевки, Ясиновского постсовета, утверждает, что воды в кранах не видел несколько недель. Он просит давать ее в поселок хотя бы пару раз в месяц, чтобы можно было сделать запасы. Я ж не прошу, я не, заточну, не, в середине, чтобы не, не все, Я не прошу, через день. Руководитель водоканала проблем с водоснабжением не отрицает, однако утверждает, что существенно изменить ситуацию не в силах. Количество подаваемой на город воды сократилось единственный выход сегодня воду в такие районы подвозить будем подвозить бесплатно набирайте воды запас Воду подвозят транспортом как водоканала, так и МЧС. Разработан специальный график. Однако, говорят в администрации, соблюдаться он будет настолько, насколько хватит бензина и солярки. Житель квартала Гагарина пришел выяснить, почему отменили карточки по оплате за пользование лифтом. По его словам, после того, как плату ввели в тариф, квартплата увеличилась на 60 гривен. К сожалению, на территории ДНР и ЛНР не производятся ни сами карточки, ни картоприемники, ни детали к ним что их нужно было покупать там по где в Петровский или где там далеко по тысяче там типа, скажешь, по гривен около тысячи гривен за каждую карточку это все очень сложно учитывая то что проезда вообще на эту территорию нет поэтому было принято решение о том чтобы перейти на прежнюю систему как раньше Несмотря на то, что ситуация с социальными выплатами сейчас стабилизировалась, некоторые жители города испытывают материальные трудности и просят выдать им гуманитарную помощь. С такой просьбой пришла женщина, инвалид второй группы. К сожалению, фонд Рината Ахметова доставить грузы на нашу территорию не может. Остается только помощь по линии ЛНР. Такой категории, как инвалиды вообще нет. Там люди, получающие пенсию меньше, меньше тысячи гривен матери и лица, не имеющие права на пенсию. Инвалидов там вообще нет. По ряду социальных выплат осталась задолженность за несколько месяцев. Группа женщин пришла с вопросом, когда погасят долги по детским пособиям. Мы в субботу информацию получили о том, что планируется выделение денег на погашение задолженности за ноябрь-декабрь. Вот как они придут, вы получите за ноябрь, за декабрь. А чтобы погасить всю задолженность, необходимо 2 миллиона 700 тысяч. Поэтому 600 тысяч эти не погасят за семье. А хватит их только на 2 месяца. Ноябрь, декабрь. А дальше будем знать новых поступления. Как отметил Василий Васильевич, по мере поступления средств будут выплачиваться долги и по другим видам пособий.